Союз европейских футбольных ассоциаций в июне отменит ограничения на зрителей. Об этом сообщает пресс-служба организации. Напомним, в октябре прошлого года УЕФА из-за сложной эпидемиологической ситуации ввел запрет на заполняемость стадионов более чем на 30%. По новым правилам, которые вступят в силу в июне, решение о количестве зрителей на трибунах будет определяться только региональными властями. Ограничение в 30% заполняемости трибун останется в силе до финальных матчей Лиги Европы и Лиги чемпионов. Футболисты молодежной сборной России проиграли команде Дании в матче третьего тура группового этапа чемпионата Европы. Встреча завершилась со счетом 0-3. Авторами забитых мячей стали Якуб Брун Ларсен, Андерс Дрейер и Карло Хольце. По итогам трех матчей предварительной стадии россияне заняли третье место в группе С, набрав 3 очка и не сумели выйти в плей-офф турнира. Команда Дании возглавила квартет, имея в активе 9 пунктов. Вторыми 6 очками стали французы. Замкнули таблицу исландцы, не сумевшие набрать ни одного балла. Четвертьфиналы чемпионата пройдут 31 мая. Баскетболисты казанского «Уникса» на своей площадке со счетом 82-78 обыграли краснодарский «Локомотив Кубань» в третьем матче четвертьфинальной серии Еврокубка, второго по значимости европейского клубного турнира. Самым результативным игроком встречи стал форвард гостей Кевин Херви, набравший 22 очка. В составе казанцев самым точным был защитник Джамар Смит, у него 19 баллов. «Уникс» вышел в полуфинал турнира, выиграв серию со счетом 2-1. В следующей стадии турнира ему будет противостоять итальянский клуб «Виртус». Россиянин Андрей Рублев одержал победу над хорватом Марином Чиличем в четвертом круге турнира Ассоциации теннисистов-профессионалов серии «Мастерс», который проходит в Майами. Встреча продолжалась 1 час 22 минуты и завершилась со счетом 6-4, 6-4. В четвертьфинале соревнований россиянин сыграет с американцем Себастьяном Кордой. В данный момент Рублев занимает 8-е место в рейтинге ATP. В его активе 8 побед на турнирах под эгидой данной организации. На соревнованиях серии «Большого шлема» лучшим результатом россиянина является выход в четвертьфинал. Шайбы Артемия Панарина и Павла Бучневича принесли Нью-Йорк Рейнджерс победу над Вашингтоном в домашнем матче регулярного чемпионата Национальной хоккейной лиги. Встреча завершилась со счетом 5-2. В составе победителей помимо россиян взятие ворот провели Филипп Хитил, Капо Какко и Адам Фокс. У гостей отличились Ти-Джей Оши и Ник Даут. Отметим, что Панарин помимо результативного броска записал в свой актив 2 ассиста и стал первой звездой матча. Рейнджерс занимает 6-е место в Восточном дивизионе, набрав 36 очков. Кэпиталс возглавляет таблицу, имея на счету 50 пунктов. В следующей встрече Рейнджерс сыграет с Баффало, а Вашингтон сойдется с Айлендерс.